Брадулька известна у нас байками о дорогой жизни, рассказами об отдыхе в Турции по цене за 1 миллион в неделю. По факту, ребята, весь интернет полон фотографиями, как она заклеивает номера своей машины, чтобы не платить за парковку. Богачка. То есть такая богачка, но номерки подклею. Прославилась она также скандалом с сумкой Шанель, с репликой, да, вот этой Шанель и 5 палеными пуховиками от Прада. Китайские подделки. Пожаловалась она, бедная, настрадалась от Собчак. Ну, дескать, что Собчак на более привилегированном положении находилась в доме 2. Не могла Брадулька расслабиться. Говорит, спать хочу, а мне звонят, говорят, у Собчак там что-то нарисовалось, какое-то мероприятие, выходи. И вот ей, как ночной бабочке, приходилось по звонку и в час ночи могли вызвать. Отнимала Собчак у нее гримеров, лучше гримеров себе забирала. Но ей это не особо помогло. Вот я смотрю на старые выпуски Собчак. Не помогло, Ксюш. Не переживай, что Собчак отбирала гримеров у тебя. Ей все равно не помогло. Ты все равно лучше выглядела. Даже в дешевой курточке на фоне Собчак.